Я ей сказал, что есть такие траектории, по которым вы ведете, и они не напрягают мышцы плечей. Покажи это движение. Вот сначала она, видите, вот, вывела. Видно, что плечо не напрягается. А. И теперь для удара вы должны опять же такую траекторию найти. Не напрягалась плечо? Вот где-то повыше нужно, мне кажется. О, о. Потому что траектория правильная. А ты ее не пускай вниз, потому что тебе приходится, ну как бы опять поднимать ее вверх. Ты нашла вот эту траекторию, да? Да, и так. У -у -у -у. Увеличил. Увеличил. А. Ну и неплохо. <рес> Значит, ты расскажи сейчас. Много ты силы. Вот, ну, свои чувства. Сейчас ты ну побей его и говори. <рес> вот и... Самое главное, чтобы э, локоть и рука, они шли по одной траектории. Потому что если опускается ниже, у меня получается уже идет напряжение, как-то вот не тяжело, у меня уже удар идет слабее. А при ровной траектории вот, расслабленная рука и. Давай, давай, скидывай еще. Скидывай. Скидываю удар. Смотри, она не перенапряжена, напряжена, ничего. Юра, полотенце выбрасывай. Но приятные такие, да? да? Ну вот. То есть нужно найти именно такие траектории. Но если помните, я вам рассказывал, да? Что вы всегда рисуете две наплата, направляющие линии, в которые вы бьете, да? И как бы отдача. То есть это должно выходить из вашей руки. Понятно, да? Выходить. Если вы будете бить, то опять возвращаться в вас это неправильная но ну, если в один-два раза ударить ничего страшного поняли а все время чтобы выходило из вас удар но также если вы будете жестко бить даже так да то вы опять на себя возьмете этот удар поэтому когда бьете пуп, попробуйте теперь вот так вот знаешь вот так руку то я не пойзд, не пойдем, а, Маша, это я тупо. Давай, давай. Еще. <глес> вот так одной рукой. Представь, что. Сколько... <глес> о, <это он>. да там. Так, гляньте, ты учения уже научилась еще. А мы сильно грамотные. знаем. Вот, знаешь, подходи прямо. Ничего, <глес> <глес> не надо. А? Тебя снесет. Да? Только вот движение руки. Вот помнишь, как я говорил, Снимай, да? вот прямая. Вот. Главное, это не, не в руку. <клево> не сгибай ее. И не переживай ее, а сожимай ее в момент туда. Давай еще. Вот. Юра, подстань, уже правый бок. Ну, угу. даже так, вот посмотрите, сколько она работает. Вы, вы поймите, с одной силой, да? Уже раз в с одной силой. Усталость есть в плечах или в теле? Нет, никакой. И очень легкая рука. Легкая рука, и она может это целый день. Вы поняли, да? Значит, сейчас попробуйте на ее.